Когда я вскрыл этот 13 Pro Max, я был в шоке, но не удивлен. Везде отпечатки пальцев, камера грязная, рамка от стекла отклеилась, аккумулятор приклеен на странный сопливый скотч с остатками оригинальной проклейки. Полностью все вытер, зачистил старую влагозащиту, наклеил новую. Рамку проклеил, чтобы эта самая влагозащита сохранилась. Установил аккумулятор на оригинальную проклейку. А еще оказалось, что шлейф не от 13 Pro Max, а с другой модели. Кто знает, можете написать или предположить, с какой модели шлейф датчиков. Ну а у нас получился вот такой результат. Сообщения мы не убираем и не рекомендуем, состояние все равно отображается. Дисплей каким был, таким и остался, ну а на сегодня хватит мучений.